2020 году мировое сообщество столкнулось с вызовом, с которым мы до сих пор не смогли справиться в полной мере. Как вы считаете, найдет ли пандемия коронавируса отражение в литературе? Заставит ли она писателей переосмыслить темы, которые они до сих пор поднимали в своих произведениях? 전통적으로 문학은 어떤 재난의 시대, 고통의 시대에 부응했어요, 오히려. 시대를 비추는 좋은 문학 작품들이 많이 쏟아져 나올 거라고 저는 생각합니다. 다만 문학이 인간을 총체적으로 규명하는 작업이라는 점에서 가장 근본적인 틀은 그리 달라지지 않을 것 같아요. 이 부분은 작가마다 다를 거라고 저는 생각하는데 일단 저는 아닙니다. 이야기의 부분적인 설정들이 영향을 받겠지만은 인간의 본성을 규명하려는 그런 기본적인 스타일은 변하지 않을 것 같아요. 네, 작가들도 사회의 구성원이기 때문에 당연히 코로나 바이러스가 사회에 미친 영향을 자신의 몸으로 경험했고요. 그렇기 때문에 자신이 쓰는 글의 주제나 자신의 작업 방향에 분명히 영향을 받았을 거라고 생각합니다. 하지만 문학은 다른 매체와는 다르게 느리다는 속성이 있는데요. 그래서 SNS 같은 그런 매체와는 다르게 문학은 코로나 바이러스의 영향을 빠르거나 직접적인 방식으로 드러내지는 않을 거라고 생각합니다. 단지 저 같은 경우에는 코로나 바이러스가 인간과 인간의 관계에 어떤 영향을 미친지 관심이 있고요. 인간의 내면에 어떤 영향을 미쳤는지에 대한 관심이 있기 때문에 그런 부분들이 작품을 통해서 조금 간접적으로 드러나지 않을까라고 생각합니다. 그 코로나로 인해서 삶의 일부가 무너진 분들이 계시거든요. 만약에 무너진 분들이 선택이 우리가 흔히 이제 삶의 의욕을 잃어버리신 분들이 하는 선택들을 추측할 수가 있을 텐데 그분들의 선택이 아주 극단적이거나 또는 굉장히 부정적인 부분으로 치달을 때 한 사회의 구성원으로서 도움을 줄 수 있는 부분이 있을까요? 만약 있다면 문학이 그런 부분을 좀 많이 신경 써야 되지 않을까 싶습니다. 이미 무너진 경제적인 부분이나 생활의 일부를 타인이 도움을 준다는 것은 자체가 말이 안 되는 거지만 그냥 심리적으로 뭔가 위로가 될 수 있는 그리고 그들이 겪고 있는 절망을 같이 공감해 줄 수 있는 그런 부분들에 대해서 문학이 좀 길을 찾아야 될 것 같고 그리고 역대적으로 이보다 더한 역사적 고난도 사실은 잘 겪어왔고 또 문학이 해왔던 역할들이 있으니까 그런 부분에서의 길을 누군가는 찾을 거라고 생각하고 또 저도 그런 부분에 있어서 일조할 수 있는 부분이 있다고 하면 저도 최선을 다해서 그 일에 동참하고 싶습니다. Надо сказать, что привирали те, кто в начале карантина, в начале самоизоляции писал в Фейсбуке о том, что вот, это прекрасное время для творчества. Я, честно говоря, тоже думал, что наконец-то, тебе никуда не нужно бежать, спешить, никаких дел. Вот как ты хотел, у тебя наконец появилось много свободного времени. Пиши, как ты собирался. Нет, не писалось. Не писалось. Потому что все твои замыслы, все, что ты придумал, все, что ты хотел написать, это, конечно, меркло по сравнению с тем, что творилось за окном. Ты смотрел на эти пустые улицы и понимал, что действительность, она сильнее твоих замыслов. Я хотел написать некий текст про полярников. У меня была история про полярную экспедицию, но я читаю новости, я смотрю в окно, и я понимаю, какая полярная экспедиция, вон что происходит в мире, невероятно. Закрыты аэропорты, закрыты границы, вся планета по домам. В истории человечества есть один день, который помнят все взрослые люди. Это 9/11. Это атака на башни-близнецы в Нью-Йорке. Любой человек на планете Земля старше 25 лет может с точностью рассказать, что он делал в этот день. Вот такой уж он. И теперь вот она, новая дата, весна, холодная весна 2020 года, когда любой человек на планете Земля будет рассказывать, как он проводил эти дни. В общем, не писалось,
И не у меня, я звонил своим приятелям, писателям, друзьям, они тоже говорят, работа встала, потому что действительность сильнее замыслов. Но что интересно, писать о том, что происходило, то есть фиксировать действительность, имело смысл, но скорее как черновики. Вот я смотрю, например, по городу Москва ездит много автомобилей скорой помощи. И что странно, они ездят без звука. Ну, скорая помощь, она же со звуком, она с сиреной, с мигалкой, а здесь без звука. Потому что некому уступать им дорогу. На улицах только скорой помощи. И вот эти безмолвные, тихие автомобили рассекали проспекты. Это по-своему кинематографичная картинка, писательская картинка. Или ты глядишь в небо, вечернее или ночное, и вдруг впервые за час ты видишь летящий самолет. Куда он летит, что это за самолет, военный, санитарный. Это, конечно, удивительное время, которое нам еще предстоит осмысливать, которое нам предстоит описывать, которое нам нужно будет проговаривать. Главное, что мы делали записки, мы делали какие-то фиксации, некие документальные какие-то зарисовки, чтобы потом это использовать в своих произведениях. Я имею в виду мы, писатели. Так что, конечно, это, безусловно, найдет отражение и в литературе, и в кинематографе, и заставит нас, это предложит нам осмыслить в своих произведениях. Здравствуйте, меня зовут Валерия, и я автор нескольких книг. Одна из них посвящена апокалипсису Средневековья, а другая коду Средневековья и Иерониму Босху. И сейчас я хочу немножко порассуждать по поводу того, в каком мире, в какой ситуации мы очутились после известной пандемии коронавируса. Потому что, безусловно, эта тема актуальна, она животрепещущая и касается совершенно каждого человека, который сейчас живет на Земле. Что я думаю, как изменится мир, в котором мы все присутствуем, и изменится ли он? История показывает нам, а я исследователь истории искусства, истории культуры, что, безусловно, каждая пандемия, каждая катастрофа или каждая трагедия, она фундаментально влияет на те изменения, которые происходят в человечестве, в человеческой культуре. Однако это изменения не мгновенные, то есть не то, чтобы мы завтра с вами проснемся и с вами окажемся совершенно в другом мире. Обычно изменения идут очень долго, и если мы посмотрим, то, безусловно, человечество, которое тоже существует уже определенное количество тысячелетий, переживало последствия пандемии и катастроф, реагируя на них долго, замедленно. И сейчас многие шутят по поводу, например, литературы, сделайте Оруэлла снова фикцией, или мы вспоминаем знаменитые стихи Иосифа Бродского «Не уходи из комнаты, не совершай ошибку». И мне кажется, что те процессы, которые сейчас идут, повлияют на культуру и на искусство, и на литературу в дальнейшем, но сейчас, как быстрая реакция, они влияют на нас, на наш читательский опыт, на наш повседневный опыт, на наш культурный опыт, потому что мы, люди, наверное, становимся все-таки более чуткие в социальном плане к себе, к своим близким, к своим согражданам. И я думаю, что вот это очень важные трансформации. Опять, если вернуться назад и посмотреть исторически, то каждый катаклизм рождал реакцию по пути большей гуманизации человечества. После, будь то чумы византийской или черной смерти европейской, столетней войны, перманентных войн 19 столетия, Первой мировой, Второй мировой войн. Что мы видим? Мы видим все равно тенденцию человечества к гуманизации, к тому, чтобы слушать себя и окружающую среду, учиться не воинственно, но открыто с ней взаимодействовать и коммуницировать. Поэтому я надеюсь, что те изменения, которые будут в нашей литературе, они будут связаны с процессами большей демократизации и открытости общества друг к другу.
Вы придерживаетесь оптимистических или антиутопических взглядов на будущее после коронавируса? Что он поменял в сознании людей и культуре? 저는 코로나와 무관하게 인간의 미래를 낙관적으로 보는 사람은 아닙니다. 만약 지금처럼 인간 중심적으로 사고하고 행동하고 살아가면은 또 과학을 남용해서 인간의 욕망을 채우는 일을 멈추지 않는다면은 전 필멸을 맞을 거라고 그렇게 보고 있습니다. 이번 바이러스 상황은 인식 바깥에 있었던 혹은 외면해 왔던 그런 부분들을 명확히 드러나도록 만들었을 뿐이라고 생각해요. 그리고 만약에 이런 문제들을 각 나라가 각성을 해서 해결하고자 하는 의지를 갖게 된다면 오히려 이전보다 나은 세상이 될 수도 있겠다는 생각도 들어요. 모든 생명체가 더불어 살아가는 세상이 만들어질 수 있을 것 같아요. 이번 팬데믹으로 이제 뉴스 같은 걸 보면 그런 거 나오는데 인간이 활동을 중지하면서 미세먼지 사라지고 또 파란 자연 본래의 하늘이 나타나고 또 숲에 숨어있던 야생동물들이 거리로 나와서 활보하고 이런 어떤 빠른 질서 회복을 보여준 바가 있거든요. 그래서 과연 뭐 진짜 각 나라가 각성해서 그런 결과가 나올 수 있겠느냐라고 묻는다면 제 대답은 단호하게 아니오입니다. 기적이 일어나서 이 세상이 사실 유토피아로 변한다 하더라도 인간이라는 존재 자체가 자기 욕망을 위해서 총을 쏠 거라고 저는 보고 있거든요. 언택트 시대, 뉴노멀의 시대가 왔다고들 하는데요. 뭐 드라이빙 시어터 또 뭐 온라인 콘서트, 넷플릭스가 또 흥행하고 무관중 스포츠가 열리고 온라인 컨벤션 전시가 이루어지고 현재로서 티켓팅 수입은 기대하기 어려운 상황이 된 거죠. 어쩌면 필연적으로 도래할 시대가 바이러스로 좀 더 당겨졌을 뿐이라는 생각도 듭니다. 감염병 사태가 문화예술의 디지털화에 불을 붙인 거라고 보는데요. 과학과 예술이 한 팀이 되는 시대가 온 셈입니다. 이러한 흐름은 개인 간의 거리를 넓히고 대신 문화의 간격은 또 조금 좁힐 거라고 생각해요. 이질성이 둔화되고 낯선 것에 대한 거부감이 줄어들고 뭐 그게 어떤 긍정적인 결과를 가져올지 부정적인 결과를 가져올지 그거에 대해서는 두고 봐야죠. 코로나 바이러스 이후의 미래에 대해서 낙관적으로 생각하지도 않고 비관적으로도 생각하지 않습니다. 왜냐하면 인간의 일은 한 치 앞도 내다볼 수 없다고 생각하기 때문인데요. 다만 그럼에도 불구하고 코로나 바이러스가 인간 사회에 미친 영향은 크다고 생각합니다. 예를 들어서 평소에는 별로 드러나지 않았던 인간에 대한 혐오, 어떤 나라나 인종에 대한 혐오 같은 것이 드러나기도 했고요. 또 인간이 인간에게 접촉하는 것이 위험이 되는 상황 속에서 인간 사이의 관계를 재고해 볼 수 있는 기회가 됐던 것 같습니다. 우리는 혼자서 살 수 있는지 아니면 타인과 어느 정도의 거리를 원하는지 혹은 그런 거리를 원하지 않는지 이런 기본적인 질문을 하게 된 시간이었던 것 같고요. 인간이 인간에게 사회에서 서로에 대해 생명에 책임이 있다고 생각하게 된 시간이었던 것 같기도 합니다. 코로나 이후의 사회는 이미 디스토피아죠. 제가 이전 작품 그 저스티스맨을 쓰고 그 다음에 쓴 모조 사회에서는 디스토피아를 그렸는데 그때는 왜 디스토피아를 그렸냐면 그때는 시절이 나쁘지 않다고 생각했어요. 그러니까 살기에 나쁘지 않은 사회였기 때문에 우리가 그 미래에 디스토피아가 올 것을 경계해야 된다는 의미에서 글을 썼는데 아무도 이렇게 빨리 디스토피아나 다름없는 사회가 올 거라고 생각하지 못했거든요. 삶이 무너지신 분들은 이미 디스토피아죠. 미래도 아니고 당장 현실이 디스토피아인 분들이 계시니까 뭐 올 1월달 올 초만 하더라도 그런 사회가 벌어질 거라고 아무도 예측하지 못했기 때문에 이미 뭐 디스토피아는 와 있다고 생각하고요. 이게 또 언제 해결될지 알 수 없다고 생각하고 그럼 작가는 거기서 무엇을 해야 될까 고민을 해보면 뭐 단순하게 그냥 어떤 고난의 시대에도 꿈과 희망은 존재했으니까 문학은 조금 전에 말씀드렸던 것처럼 모두가 절망에 빠져 있을 때는 희망을 얘기하는 게 맞다고 생각합니다. 모두가 즐겁게 살 때는 절망에 대해서도 또는 위기에 대해서도 얘기할 필요가 있다고 생각하지만 지금 시대는 그리고 앞으로 한동안은 절망적인 삶이 더 많을 테니까 같이 이겨낼 수 있고 또
당신 곁에 내가 있다고 얘기할 수 있는 얘기들을 글을 통해서 좀 얘기할 필요가 있지 않을까요? 네, 그렇게 생각합니다. Это хороший вопрос, но мне кажется, сейчас имеет смысл направить свой писательский взор, или там аналитический ум, или научный взгляд, кто чем занимается, на то, чем нам с вами заниматься в будущем. Нам, нашим детям, нашим внукам. Потому что совершенно очевидно, что вот благодаря коронавирусу стало понятно, что довольно скоро очень многие профессии перейдут в онлайн. Обучение, бизнес. Появится много свободных людей. Я не говорю безработных, хотя это тоже может быть проблема. Я надеюсь, что государство так или иначе будет уделять им внимание. Мне больше интересно, чем эти люди будут занимать свое время. Допустим, у них будет некий достаток, доход от государства. Вот как они будут применять свои силы? Человек, что он будет делать? Вот мне кажется, здесь интересно поискать какую-то историю. Какими мы будем? Чем мы будем заниматься? Еще мне интересно поиграть на стыке профессий, потому что очевидно, что в будущем будут важны профессии на грани каких-то, ну, скажем, биология и история, ну, скажем, математика и искусство, живопись, например, ну и так далее. То есть какие-то изобретаться новые профессии. Вот мне кажется, туда нам нужно смотреть. А что касается оптимизма или антиутопии, вот я тут не знаю. Я оптимист, надеюсь, что все будет в этом смысле хорошо. А с другой стороны, что мы можем сказать по поводу таких исторических флешбеков? Я занимаюсь исследованиями и Средневековья, и Иеронима Босха, поэтому мой предмет, он вращается вокруг идей апокалипсиса, конца света или представлений как раз-таки о том, как Земля будет претерпевать катастрофу. И в связи тоже с актуальной ситуацией, можем ли мы сказать, что сейчас мы находимся в каком-то эсхатологическом мире, в апокалиптической реальности? Мне кажется, что нет. Я бы сказала, что ситуация коронавируса скорее обострила и оголила те социальные, политические и экономические процессы, которые и так до этого шли, только вот покров сорвался в тот момент, когда мы оказались лицом к лицу с этим вызовом, с этой смертью, с этими экзистенциальными переживаниями. Поэтому искусство, которое я исследую, то, как представлялся конец света, как люди его ждали, как они его изображали, это всегда было связано с тем, что социальные катастрофы оголяют ту экономическую и политическую проблематику, которая есть в определенной культуре. Поэтому я думаю, что и наше искусство далее будет возвращаться к опыту прошлого, переосмысляя его и в попытках найти то уникальное, что мы переживаем здесь и сейчас. Многие формы искусства во время пандемии перешли в диджитал. Крупнейшие музеи запустили виртуальные экскурсии, и даже фотографы научились снимать модели удаленно. Как, на ваш взгляд, поменяются формы самовыражения в постковидную эпоху? Возможно, необходимость в музеях и галереях и вовсе отпадет? 실제로 뉴스에서나 언론에서 하는 말을 들어보면 이제 문화예술도 언택트의 시대가 왔다고 그렇게 보고 있는 것 같아요. 하지만 시대가 변한다고 해서 작가의 자기 표현 방식이 달라질까 하는 데는 의문이 있습니다. 창작의 원천은 인간 안에 있고 또 그걸 구현하는 것도 인간인데요. 다만 예술을 전달하는 방식은 달라질 수 있겠죠. 문학은 방식에 있어서도 가장 영향을 덜 받지 않을까 싶습니다. 어차피 책은 혼자 읽는 거지 누구랑 같이 읽는 그런 게 아니거든요. 그렇지 않다고 생각해요.
디지털 책이 대중화되는 세상에 오면은 도서관이 사라질 거라고들 예측을 했거든요. 사실 그렇지 않았어요. 한국에서는 오히려 더 좋은 시설을 갖춘 도서관들이 엄청 많이 생겨났어요. 독자들은 아직도 전통적인 종이책을 사랑하고, 다른 예술 분야도 저는 마찬가지일 거라고 생각해요. 뉴 노멀 시대와 걸맞는 온라인 매체나 플랫폼이 우리 생활을 지배하더라도 위대한 그림이나 공연을 직접 보고 싶다는 욕망은 사라지지 않을 겁니다. 개인적인 얘기를 하나 하자면, 제가 1월 달에 러시아에 있었습니다. 1월 달에 그 시베리아 횡단 열차를 타고 바이카로스 걸쳐서 모스크바 갔다가 모스크바에서 상트페테르부르크까지 갔거든요. 거기에서 잊지 못할 두 가지 경험을 했어요. 하나는 마티스의 그림을 직접 봤다는 거고요. 다른 하나는 마린스키 극장에서 백조요술을 관람했어요. 그때 감동은 아마 죽을 때까지 잊지 못할 것 같은데, 앞으로도 그런 감동을 받을 만한 기회가 있다면 저는 어떤 거를 지불하고라도 갈 생각이에요. 포기하고 싶지 않아요. 그래서 전시회나 박물관, 공연장 이게 사라질까? 여기에 대해서는 물음표라고 대답하겠습니다. В каком направлении, по вашему мнению, будет развиваться корейская литература в нынешнюю эпоху после коронавируса? Какие проблемы она будет освещать в первую очередь? 저는 이 질문에 어떤 명확한 답변을 드리기가 어렵습니다. 왜냐하면 한국 문학이라고 하더라도 한국 문학의 자장 안에서 너무 많은 작가들이 있고 다 각자의 개성이 드러나는 작품을 쓰고 있기 때문인데요. 그래서 한국 문학의 어떤 큰 줄기로 어떻게 나아갈 것이다 라고 이야기하는 것은 어찌 보면 조금 불가능한 일이 아닐까라는 생각을 합니다. 저는 100명의 작가가 있으면 100개의 문학이 있고 1000명의 작가가 있으면 1000개의 문학이 있다고 생각하기 때문인데요. 그렇기 때문에 한국 문학이 앞으로 무엇을 가장 먼저 비출 것인가에 대한 답변도 하기가 어려운 것 같습니다. 아마도 정말 한국엔 다양한 작가들이 있고 그 다양한 작가들이 자신이 하고 싶은 이야기를 자신이 하고 싶은 방식대로 여러 가지 방법으로 할 것이라고 예상하고 있고요. 저는 그것이 문학의 아름다움이라고 생각합니다. Прочитав Justice Man, мы снова задаемся вопросом, что значит истинная справедливость в нашу эпоху. А как вы думаете, какое добро и какая справедливость нужна в текущей эпохе посткоронавируса, когда предписываются новые правила и разрушаются старые? И какую роль, по вашему мнению, должна играть корейская литература, чтобы установить новое добро и справедливость? 제가 좀 더 지금보다 훨씬 어렸을 때는 많은 부분들이 정확하게 보였거든요. 그러니까 제가 안다고 생각했습니다. 그러니까 이건 이렇게 해야지 왜 그렇게 하지 않아라고 하는 분명한 답이 있었는데, 좀 시간이 지나고 보니까 제가 알았던 것들이 그게 아닌 경우가 많더라고요. 정의가 특히 그런 부분에서는 되게 어려운 부분인 것 같아요. 정의라는 건 사실 멀리서 보면은 굉장히 규정하기 쉽거든요. 그리고 남의 인생을 우리가 가지고 옳다 그르다 얘기하는 건 되게 쉬운데, 굉장히 가까운 곳에 가서 바라보면 내가 알던 것과 다를 수 있거든요. 근데 그런 것이 그 당사자인 사람들한테 피해가 간다 그러면, 그걸 내가 알게 되면 그다음부터는 어떤 것도 좀 함부로 행동하기 어렵게 되겠죠. 정의도 그런 것 같습니다. 제가 가장 두려워하는 건 뭐냐면, 내가 하고 있는 행위가 정의라고 믿고 있는데 사실은 그게 폭력이거나 정반대의 것을 지지하고 있는 상황일 수도 있다는 거예요. 그럴 수 있거든요. 그분들은 자신들이 지금 행하고 있는 것이 정의라고 믿기 때문에 누구보다 확고하고 누구보다 강하게 그 일을 밀어붙이죠. 아주 글쎄요, 잔인하다고 할 정도로. 매체나 문학을 통해서 할 수 있는 일은 그냥 이것이 정의다라고 얘기하는 것이 아니고, 다양한 경우의 사례, 그러니까 저스티스맨에서 보여준 것처럼 그냥 객관적인 사실만 보여주고, 어떤 것이 정의인지는 보는 사람들이 판단할 수 있도록, 알고 보니 이게 정의가 아니었구나, 혹은
아, 내가 정이라고 믿고 있었던 것이 누구한테 피해줄 수 있는 걸 수도 있구나라는 그냥 사례를 들어서 보여주는, 저희 경우는 이제 그렇게 방향을 잡아서 글을 쓰는 편이고, 어려운 정의에 대해서는 작가가 함부로 결정을 짓지 않고 그냥 사실을 전달하는 게 더 중요하다고 생각합니다. 네. «Моменты счастья» — это серия историй о счастливых отрезках жизни самых разных людей. Как, по-вашему, пандемия коронавируса изменила парадигму счастья? Заставила оценить важность текущего момента? Да, конечно. Мы во время эпидемии и карантина жили текущим моментом, мы жили здесь сейчас. Именно об этом нас просят мудрецы всех религий, жить здесь сейчас. У кого-то это получалось лучше, у кого-то это получалось хуже. Кто-то протестовал против вынужденной изоляции и сопротивлялся. Но в моей личной жизни, конечно, это было скорее счастливое время, потому что я очень много времени проводил со своим ребенком, со своей семьей, открывал в них много нового и благодаря им открывал в себе много нового. Это очень интересный, безусловно, опыт. В завершение, какую функцию должна выполнять корейская и русская литература в эпоху посткоронавируса и какую тему следовало бы вместе развивать? 일단은 번역이 활발해지기를 바라요. 역사적, 문화적 배경을 소개하고 알리는 일이 병행돼야만 번역이 되더라도 훨씬 독자들의 어떤 이해를 넓히는 데 도움이 될 거고요. 또 넷플릭스 영화처럼 문학도 양국의 뭐 독자가 자연스럽게 받아들여질 수 있게 해주는 어떤 플랫폼을 만든다든가 하는 것도 한 방법일 것 같고, 이런 것들을 하려면 정부의 폭넓은 지원이 우선 있어야 할 거고, 또 출판계의 창의적인 발상도 필요하겠죠. 저는 언제나 그렇듯이 문학은 자유라고 생각하고요. 개개의 작가들이 자신이 쓰고 싶은 작품을 자기가 쓰고 싶은 방식으로 쓰는 것이 가장 중요하다고 생각합니다. 그렇지만 그 와중에서도 우리가 코로나 시대에서 볼 수 있었던 인간에 대한 차별이나 혐오 같은 것이 우리 문학 안에 조금 들어와서 우리가 조금 더 그런 부분을 관찰하고 이야기해야 되지 않을까라는 생각은 해보았습니다. 이 어려운 시대에 문학이 할 수 있는 일이 뭐가 있을까요? 뭐 단순하게 보자 그러면 역사적으로 지금보다 더 어려웠던 시대들이 있었으니까 그때마다 문학이 그런 부분들을 다루고 또 어떤 분들에게는 위로를 하고 이랬던 부분들이 아마 있었을 거라고 보는데, 뭐 그것도 굉장히 중요하죠. 사실은 물질적이나 실질적으로 피해를 보고 있는 부분에서의 고통도 있겠지만 아마도 심리적인 부분에서 힘든 부분도 있을 텐데, 그런 부분에서의 위로가 문학이 될 수 있을지 모르겠지만 만약에 된다면 문학은 거기서 답을 좀 찾아봐야 된다고 생각하고, 러시아 문학은 뭐 제가 알기로는 러시아가 예술과 문학의 본고장이라고 알고 있는데 아주 오래된 역사를 가지고 있고, 그리고 또 실제로 저도 몇 작품 읽고 알고 존경하는 작품들이 있는데 그 작품들이 전부 어려운 시대 때의 이야기를 다루고 있는 거라서 러시아만의 특별한 경험과 이런 것들이 축적되어 있을 거라고 생각이 되거든요. 뭐 저는 그래서 오히려 그 오랜 시간 동안 러시아 문학이 명맥을 이어오면서 그 고난의 시간들을 어떻게 대처하고 독자들, 그 사람들에게 어떻게 도움을 줬는지 궁금합니다. Очень интересный вопрос, потому что совершенно неожиданно у меня есть на него конкретный и четкий ответ. Мой первый полет после пандемии был далеко-далеко из Москвы. Я полетел на остров Сахалин. Дальний Восток, наши дальние рубежи. И вот на этом острове Сахалин, а это, напомню, писательский остров, там жил и работал Антон Павлович Чехов. Аэропорт в Южно-Сахалинске, это столица Сахалина, названа в честь Чехова. Так вот, там меня встретили корейцы. Дело в том, что друзья с Сахалина говорят, если ты хочешь хорошего путешествия, обратись к корейцам.
потому что они корейским турфирмам, потому что они более клиентоориентированы. И вот меня действительно встретили корейцы, и, в общем-то, неделю я провел с ними, с сахалинскими корейцами, и это, конечно, удивительная диаспора. Это 50 тысяч человек. 50 тысяч человек, очень немало, это где-то 7% населения Сахалина. Это очень успешная, очень такая сплоченная диаспора. Им принадлежит примерно 20-25, по разным оценкам, процентов бизнеса Сахалина. Что совсем, согласитесь, немало, четверть. Они помогают друг другу. Да и вообще вот это корейское какое-то настроение на Сахалине, вообще на Дальнем Востоке, на Курилах очень чувствуется. Вот даже не в корейских ресторанах, а в совершенно обыкновенных сахалинских ресторанах ты можешь встретить в меню блюдо, например, рыбный суп хумильтан корейский. Я уже не говорю о этих пончиках пенсе, которые везде продаются, об этих салатиках хэ, которые есть там в любой столовой. То есть там довольно мощное влияние корейской кухни, корейской культуры, благодаря вот этим самым корейцам, которые там живут. Живут они со времен японской оккупации. Там очень интересная, очень сложная история про вот переселение корейцев на Сахалин, про то, как они там пытались выжить, про то, как они там строили диаспору. Вот это все мне рассказывали мои проводники, и это прям уже готовый роман. Это уже очень интересная история, которая будет интересна и русским читателям, и корейским читателям. Вот про эту корейскую диаспору острова Сахалин я бы про них написал, потому что, мне кажется, это очень интересно. Вот такая тема, мне кажется, взять российского писателя, взять корейского писателя и написать вот историю этих корейцев сахалинских, этих 50 тысяч с двух сторон, два взгляда. Мне кажется, это уже готовый проект. Что касается русско-корейских отношений, к которому сегодняшнее видео имеет непосредственное отношение, что мне здесь кажется, что я думаю по поводу этих русско-корейских отношений. Если посмотреть на то, что творилось с Республикой Корея за последние 50 лет, мы с вами увидим, как это государство и эта культура преодолевала массу огромных исторических, тоже и политических трансформаций в сложных геополитических условиях. И я бы сказала, что вот мне, например, как человеку, который воспринимает корейскую культуру, было бы интересно, чтобы мы обратили внимание на опыт искусства и становления корейского кинематографа. Дело в том, что я занимаюсь исследованиями визуальной культуры, и мне очень близок корейский кинематограф. Те совершенно невероятные трансформации, которые за последние 20-30 лет произошли в этом искусстве. И какие они, собственно, эти трансформации? Опять, это особая социальная чувствительность, которую мы наблюдаем в корейском искусстве. И я надеюсь, что мы все не будем равнодушны к той тоже социальной, социополитической ситуации, в которой мы живем. И примеры других стран и становления либерализации и гуманизации в других странах для нас станут прекрасными примерами для того, чтобы не повторять трагедии, не повторять катаклизмы, не повторять революции, Чернобыль и ту эсхатологию, изучением которой я занимаюсь.